Всем доброго времени суток. Когда-то, или как-то собрал я этот ПК постепенно в корпус, который был в наличии. Точнее, в нем было старое железо и менял его на другое. Так вот, сейчас хозяину этого ПК захотелось приобрести себе более свежее железо, и он нашел выгодное предложение, после чего эту сборку он решил продать. Естественно, в его корпусе продавать было бы не очень-то логично, так как в старом корпусе спроса на ПК намного меньше, и это факт. И решил перебрать и вам показать что да как, и на что способно это железо уже сегодня. И пока я не начал рассказывать о железе, хочу напомнить о ссылках в описании на железо, которое тут участвует, и не только на нее, там вообще много чего нужного. Кто не смотрел мой прошлый выпуск, советую его к просмотру, и он для тех, кто не очень разбирается в компьютерах. Там я рассказываю, как собрать ПК правильно. Подписывайтесь на мой телеграм-канал, где периодически обновляются новости из мира компьютерных технологий, а точнее новинки железа и периферии. Также приглашаю вас в мою группу в ВК, куда также эти новости пересылаются и соответствующей теме помогаю с вопросами о компьютерах. А теперь, собственно, о сборке, а она, понятное дело, на сокете 1156 с процессором X3440. Это некий аналог i7 первого поколения. То есть в нем 4 ядра и 8 потоков с частотой 2,53 ГГц, в турбопусте 2,93 ГГц, да, он тут есть, в версии 1.0, и кэш-память в нем 8 МБ. Техпроцесс 45 нанометров, ТДП 95 Вт, и это вам первое поколение, 45 нанометров как-никак. Максимум держит 32 ГБ оперативы с максимальной частотой в 1333 МГц. Материнская плата от фирмы Asus P7H55M LX, форм-фактор Micro ATX, на задней панели 6 USB портов, DSAP, DVI версии D, Ethernet гигабитный и звук 7.1 канальный. Два слота под оперативную память, слот PCI-Express X16 версии 2.0, два слота PCI и слот еще один PCI-Express X4. И в принципе все, что хотел, все рассказал. Оперативной памяти две планки от фирмы Виньеда, каждая по 4 ГБ с частотой в 1600 МГц, но работать будут, понятное дело, на 1333 МГц. Выше просто не держит ни мать, ни камень. А так, оперативка этой фирмы мне очень нравится, не конфликтует с другими и держит частоту хорошо. Есть она на AliExpress, ссылки будут в описании. Накопителей по традиции уже в системе две штуки. Это SSD от фирмы Gigabyte на 120 ГБ под систему и софт, и жесткий диск на 1 ТБ под все остальное. Кстати, корзина в этом корпусе снимается, на нее устанавливаются оба накопителя и уже в таком виде устанавливается обратно. Все очень удобно. Блок питания, должен заметить, неплохой. Фирма Chieftec, модель iArena на 400 Вт. Честных там 336 Вт по 12 вольтовой линии. И из бюджетников блок хороший. Теперь о видеокарте. Она GTX 960 на 4 ГБ, купленная несколько лет тому назад на AliExpress. И как можно будет увидеть, она все еще работает без нареканий. Она от фирмы Gigabyte на GDDR5 на 28 нанометровом техпроцессе с частотой графического ядра 1190 МГц, частота видеопамяти 7010 МГц, шина 128 МБ. Умеет работать с DirectX 12 и OpenGL 4.4, потребляет 120 Вт, дополнительное питание 6 пин, из выходов 2 DVI, HDMI и DisplayPort. Корпус, друзья, один из моих любимых из бюджетников, от фирмы PowerCase, модель Mistral Z4 Mesh LED, или SMIZB-L4, это, видимо, его какое-то инженерное название. Этот корпус, наверное, один из самых обдуваемых, так он еще и с каленым стеклом сбоку. Спереди сетка на 3 вентилятора RGB по 120 мм и такой же один на задней панели. Кожух в этом корпусе также имеется, который спрячет блок питания. Кабель менеджмент есть. Также, в принципе, кожух это и предполагал. Сверху имеется магнитный пыльник, и немагнитный, и поменьше, есть еще и на днище под блоком питания. В общем, все отлично и цена, но корпус немного шумит. Это его минус, но не критичный, и исправить не думаю, что составит труда.
я и многие, кто меня смотрит, заказывают с Алиэкспресс или других магазинов. Неважно, с Китая они или нет, но кэшбэк можно получить в EPN. Ссылки есть в описании. Ну а теперь пару тестов, и по традиции тесты в синтетике. Программа Cinebench R15, тест производительности процессора, и результат 393 балла. Результат, конечно, не очень по сравнению с изобилием других и не обязательно что свежих процессоров. Теперь тест производительности видеокарты и программа FarmArk. Тест в разрешении Full HD и результат 2436 баллов. Тут уже результат хороший, и это точно для карты своих годов, и поэтому эта карта одна из моих любимых бюджетников. Ну а теперь старая добрая картошка, то есть World of Tanks, одна из игр, у которых оптимизация просто на высшем уровне, и настройки тут на среднем-высоких разрешении Full HD. Т-67 хороший танк, но давно не играл, и поэтому геймплей у меня так себе, и все же результат выше 100 кадров и просадки до 80, и игра идет очень хорошо. При этом процессор больше нагружен, чем карта, а значит на X3470 будет, наверное, в самый раз. Хотя не знаю, а что ты думаешь по этому поводу? Пиши в комментариях. В принципе, следующий тест должен был быть в GTA 5, но карта захвата не записала его. А точнее, я забыл нажать на запись, и это мой косяк. И поэтому пусть будет CSGO. Настройки по умолчанию на высоких, я их трогать не стал. Разрешение Full HD, и чувствую, разброс будет большим.
Ну, в принципе, FPS увидеть можно, но значения меняются так быстро, что нужно сосредоточиться, чтобы увидеть. И все же геймплей хороший в плане того, что нет рывков и статоров. Ладно, последняя игра, и тут посерьезнее проект, и конечно же PUBG. Настройки на низких, что-то там отключено, но все это Full HD. When you want to get off that darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. И что-то в полете картина не очень-то и радужна, но это не Земля, а на ней все иначе. И результат минимум 60 кадров, максимум 90 кадров, и думаю, это просто отличный результат. Ну, в принципе, на этом все. Это все, что я успел затестить. Согласитесь, так сборка намного красивее выглядит, да и есть еще потенциал у этого железа в наше время, когда дефицит карт. Жду ваших комментариев, друзья, а также жду вас в мессенджере Telegram и в группе ВК. Там я помогаю с вопросами по компьютерам и выкладываю новости и просто мемы. На этом мой выпуск подошел к концу, я с вами прощаюсь и до скорых встреч. Всем удачи и хорошего настроения.